Устали, устали. Понимаем, что менять неким. И понимаем, что если мы уйдем, то никого не останется. Поэтому это один из сдерживающих факторов. В победу верю, но только боюсь сейчас одного, чтобы не было замороженного конфликта. Чтобы это опять не превратилось, не превратилось во второй отток. Чтобы мы опять вот эти земли отдали и застопорились там на год, на два, не знаю. Вот это вот страшно. Либо уже воюем до конца, а это же вы понимаете, это зависит от общества. В принципе, те, которые здесь находятся в тылу, в городах. Вот они устали как-то почему-то больше от войны. А наши европейские партнеры, они прекрасно эту всю ситуацию мониторят. И как только дойдет до вот такой критической точки, в плане того, что общественность будет кричать, давайте уже заканчивать, вот тогда нам все будут меньше и меньше давать. Вооружения, боеприпасов и всего прочего. То есть свернется вот эта вот программка помощи Запада, и все. Вот тогда будет уже край. И тогда придется идти президенту там на поклон, как говорится, на какие-то переговоры, на какой-то, грубо говоря, Брестско-Литовский мир с отдачей территорий. Мы уже получили Донбасс. 9 лет. Смотрите, пацану было 9 тогда, украинскому, да, который остался жить на Донбассе. И 9 лет прошло, ему 18. Вы представляете, что у него в голове? И он воюет сейчас против нас. Уже идеологически подкованный с их идеологией, а не с нашей. Мне вот нравится еще вопрос Кубань, исконно русские земли, да? они были исконно, украинские земли. Они были исконно украинскими до тех пор, пока там не прошло раскулачивание, расказачивание, Вторая мировая война. Они говорят на украинском языке, они соблюдают обрядовость нашу еще, какую-то, да, украинскую. Но ментальность у них, российского, радянского человека, это уже не украинцы это уже ассимиляция полная произошла, и а это уже даже и не казачество, потому что у них только осталась вот ну, такая художественная верхушка, танцы с саблями, грубо говоря, и гопак, все. Но они уже не те, они уже не украинцы, у них нет стремления к воле, стремления к независимости. Они уже подконтрольные рабы бывшей Российской империи.